Здесь жил заяц. Но он нам уже не нужен. Охота на него закрылась. Вот они, шакалики тут ходят. Набивают тропки. Вот сегодня сяду я вот на этой возвышенности. Буду простреливать вот эти речки. Вчера я сидел возле вот тех стор. Вот. Возле тех створ сидел. Но сегодня с другой стороны этого острова сяду. Надо пробовать. Здесь у меня тоже привада. Вот они ее вытащили на лед. Вот. Основная часть вот здесь вот камышель лежит, вот где поломанный камыш. Так что машину прямо здесь буду стоять. Все равно стоять в низине, ничего ее не видно вообще. Ну, в общем, сегодня место моей охоты. Провыли недалеко от привата. Сейчас должны пойти. Тут они, тут все. Никуда не делись. Буду ждать.
Ну что, хороший самечек? Прям на быке лежал сверху. Да? Ага. На телке, да? Да, прям сверху лежал. Ага. Ну вот. А мы собирались ехать домой. Ага. И рыбки поймали, и мясо добыли. Куда попал-то? Не знаю. Другая сторона надо смотреть. Ага, вот это. Ну ладно, тут разберемся. Не знаю, смотри. Кто? Самка? Самка. Ага.